Я что, в этом доме снова? Чемодан. Закрыт. Да. Рюкзак школьный. Какая-то штука. Может, я могу что-то подделать с замочком. Странно. Но он здесь хоть делает. Это замок. Это диск. Так. Допустим, тут диск. Поделаем здесь замок. Все, в принципе. Кажется, мне опять Адель спасать надо. Какой-то ножичек. Так вот, я и развязала. Веревочку надо вот сюда. Так. Чувствую, ножик мне еще пригодится. Может, тут что-то есть? На меня охотились. О, что там случилось? Нужно поскорее вернуться в клетку. Надо вернуть замок, надо вернуть все запертое. Хорошо у меня. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Куда делся мой нож? Так вот он и нож. Вот, хотя бы дверь открытой оставил. Что уж. Что поделаешь хоть с ним. Тоже закрыто. Но у него здесь там всего навалом. Может, тут что-то поискать. В пакете ничего. Здесь что-то мягкое. О, как я вас сразу-то и не заметил. Тут еще от чего-то есть второй ключ. Так. Может, отсюда? Нет, не открывается. Кровать. Так. Что же здесь есть хоть? Игрушки. Какая-то штука. Ладно. Линейка. Так. Мерный стакан. Воды нету. И для чего мне мерный стаканчик? Из туалета не вариант набирать. О, точно. Обычно в раковинах что-то остается. Немножко. Все, кончилось. Чё? Все. Вариант оставить мерный стаканчик здесь. Ой, кажется, у меня есть план. Засунуть эту сюда, вот. Взять этот. Блин, надо было ее вскипятить. Чуть-чуть набрал.
Надеюсь, у него хотя бы еще одна раковинка есть. Ну точно. В ваннах же. Надеюсь, это старинная ванна. Все, конец. Да, это старинная ванна. Не осталось. Пойду вскипячу. Что уж. Пора кипятить. О, что за шум? Надо поскорее вернуться в клетку. Медный стаканчик. Поскорее. О, кстати, да, слишком много даже. Блин, вылилось. О нет. Фух. Пароль проявился. Так я и знал. Быстрее! Лучше бы проверить, где был шум. Потом я не так начну проверять. Но все на месте. Ничего на плите нету. Пойду за Аделью смотреть. Ребят, слышите эти звуки? Они сверху. Все, наконец-то. Я понял. Так. Зачем я эту резинку взял? Не знаю, конечно. Пока есть. Вот. Наконец-то. Пистолет. Кажется, у меня появился план. Мне надо найти пули и пристрелить его. Повезло. Он пневматический. Так. Пуля. Вот. Давай. Ну что ж, маньяк. Пришло время покончить с тобою. Мне. Он открывает вон ту вон дверь. О, помощник. О, что за шум? Немножко призакрою дверь. Так, все, быстро делаю. Это я возьму. Ух ты, кот! Я пришел в создание. Сейчас встану. Прикрываем дверь. Этим нельзя дверь прикрыть. Ага. А ну живо открыл дверь. Фух, ребят, так, какие-то ботиночки. Тебе повезло. Потому что ты еще не спас мою жертву. Ай, убежал. Вот же тварь. Ладно, пойду наверх. Помощник хорошую роль выполнил. Привет, Адель. Я снова здесь. Я снова тут. Машина. Как бы отсюда сбежать? Поскорей бы. Мне кажется, я могу сесть на эту машину и что-то в ней покопаться. Так, точно.
Я же взял вещи какие-то. Что у меня здесь есть? Запасной ключ. Запасной ножик какой-то. И какая-то резиночка. Так, на всякий случай. Я резинкой могу что-то перевязать. Может запереть кого-то. Кажется, у меня есть план. Давай тебя попробую открыть этим ключиком. Вот, выходи. Все. Теперь у меня есть план вот такой. Теперь ты где-то прячешься, Адель. Я бомблю эту трубу. Потом маньяк замечает твою пропажу, но все равно идет чинить трубу. И в то же время я его хватит ножиком. И все. Давай. Быстрей, иди прячься. Что там случилось хоть? Ах ты, куда ты делась? Труба лопнула, ё-моё. Ну все. Ах ты, гос. Быстрее, в машину. Быстрее. Точно, ворота ж не открыты. Чё фантазировал хоть? Ага. Сейчас вы доигрались. Главная задача сделана. Мы тебя убили. Стоп, ты кто такой? Я Даня. Блин, этот маньячок меня запер на замочков кучу. Ага, попались. Теперь лежите здесь со связанными руками и ногами. Сейчас я вас убью этим ножом и тем топором. А ты лежи здесь, лежи, Данил, отдыхай. Дань, пожалуйста, помоги нам. Хорошо, стараюсь вам помочь. Только куда делались мои очки? А то я без них плоховатенько вижу. Ой, ладно, он их куда-то спрятал. Ну ладно. Ногу еще подвернул. А почему все двери открыты? Алан, ты же, наверное, тут был. Да я здесь все пооткрывал. Наверное, тебя за это и побили тут. Сейчас я тебя спасу. Ты не бойся. Хорошо. Чего это? Хоть пахнет как энергетик. А это фигня. Не буду это даже пить. Даже запах мешает. Лучше-ка вылью. Сюда поставлю. Вкусно. Энергетик какой-то. Со вкусом воды, правда, какой-то. Единственное, что я все из этого сделал, так это выпил энергетик. Мне кажется, надо чем-то нашуметь. О, нога! Что там случилось хоть? Кто пинает там мяч? Быстрее! Я прячусь.
Фух, кресло разобрал. Раз тоже оно что-то мешалось. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь все на месте. Пойду гляну кухню. Что-то мне подсказывает. Кто трогал энергетик? И напиток. Ну все, поздравляю. Стул. Так, сейчас закреплю. Сюда. Зачем этот стул разбирал? И вот так. Так. Да. Есть. Я сынок. Все. Нормально. Что за шум тут был? Кто починил кресло? Ну зачем? Зачем? Наверное, как я понимаю, шум. Это ты упал с кресла, когда его не закрепил. Ушел. Наконец-то год этот ушел. Сидеть на втором этаже это намного скучнее. Ладно, тогда я подниматься не буду. Еще я вижу ножницы. Так, блин, вы на цепь с ключом связаны. Я видел, как в фильмах взламывают замки ножницами. Чё? Реально? Это сработало? У него здесь хранилась ручка. Сейчас у меня есть план. Вылази, Адель. У меня появился план. Я включу в той комнате телевизор, а сам спрячу пульт. Что он сделает со мной? И я продумал весь план. Так, и положу-ка я его, допустим, сюда вот. Все. О, моя нога! Быстрее, идите связывайтесь. Что за шум? Быстро что-то я пришел сегодня. Кто включил телевизор? Куда делся пульт? Ох ты, тварь! Ну что, пришло время покончить с этим. Так я и ждал. Ты специально выпьешь мой напиток. И он сделает тебя менее живучим. Ха-ха-ха! Выключил. Это очень сильный разряд тока. Вот же тварь. Ладно, сейчас я его... О, моя нога! Что-то не ведется уже. Так, допустим. Что там за шум? Так, я же тебя убил. Надо бы быстрее идти проверять. Так я и не нашел ничего. Ладно, допустим. Так, тварь. Так, поищу-ка здесь я пульт. Развязывайтесь. О! Хоть я и самый маленький,
Но зато самый умненький. Так, пойду-ка туда. Так, что же, ну... Побежали! Ура! Я сбежал! Пойдемте, быстрее!